Скажите, но ну, вот уже известны какие-либо предварительные причины, что произошло? Мы сегодня, в данный момент, находимся на месте произошедшей сегодня аварии, где произошел выброс аммиака. Авария в полном объеме ликвидирована. Поводов для паники нет. Угрозы населения Нет станция произвела замеры и продолжает мониторинг окружающей среды. Пострадавшим в больнице города и области оказывается медицинская помощь, лекарства есть в полном объеме, также оказывается помощь, уже работают семьям полиции. И еще раз хочу подчеркнуть, что авария ликвидирована и мы здесь непосредственно в 30 метрах от места выброса аммиака из аммиака провод. Как вы видите, предприятие работает. Ну да, то есть здесь можно без респираторов, конечно, находиться. Да, но мы непосредственно вот на месте аварии. Ну вот то что, то, что вы увидели, вот то, что вы знаете об этой аварии, оно как-то поразило, Нужно сделать какие-то выводы этого? Для того, чтобы сделать выводы, должно полностью пройти расследование, какие здесь велись работы, что привело к аварии. И, естественно, сделать нужно все возможное, чтобы не было, не дай бог, таких повторений. Объемы известные? Это, я думаю, расследование покажет. На какое-то время предприятие остановит работу или нет. Понимаете, этот цех, он находится на капремонте. И произошла авария на проходящем через цех аммиакопроводе. Поэтому этот цех, он как бы не работает. А суммы компенсации э, родственникам погибших? Естественно, все будет исходя из закона. Уже работает фонд страхования от несчастных случаев здесь. Послатель фонда сегодня находилась здесь. В первую очередь сейчас их задача, и они ее выполнили, обеспечить медикаментами тех, кто находится в больнице. На данный момент это 21 человек. А те, находились в этом сайте, не Те это а, люди, которые находились непосредственно вот в области, в зоне аварии, они и обратились и находятся в терапии. Те, у которых более сложная ситуация со здоровьем, они находятся в реаниме. И... Пока, а, да, и... никто больше не обращался, только работники предприятия, которые находились непосредственно в зоне аварии, в зоне выброса мяса. Но угрозы ближайшим а, населенным пунктам. Ну, мы с вами говорим, мы тут 30 метров 40 от аммиака провода.